Почему стучит подножка ножного привода на швейной машине? Сегодня, несмотря на засилие машин с электрическим приводом, в основном импортных, на руках у населения очень много машин в тумбочках, либо на железных ножках с ножным приводом. Вот с таким вот колесом. Колесо может быть чугунным. А в принципе, на некоторых моделях оно было и из легкого сплава. Не суть важно, я сейчас о другом. Очень часто вот эти вот подножка ножного привода издает стуки, стучит. Соседи снизу недовольны. Обычно в таких случаях. У меня есть ролик, я показывал, как делать профилактику всей этой системы ножного привода. Но есть один момент, который я в том ролике не акцентировал внимание. Для меня это все было элементарно, просто и понятно. Но оказывается, сейчас я открою секрет. То есть для многих людей почему-то как-то это вот не само собой разумеющееся. А речь идет вот о чем. То есть мы сегодня с вами речь поведем, вот это вот все оставим за кадром, а речь пойдет о нижней части. То есть вот здесь деревянная платформа, это кронштейн, который крепится к деревянной платформе, и вот об этом вот узле. Это шаровая опора, попросту говоря. Что такое шаровая опора? Это знают очень хорошо автомобилисты. Практически на всех машинах есть наконечники рулевых тяг шаровые, шаровые в подвеске. Вот об этом узле. Зачастую источником стука является он. Что рекомендуют делать в том случае, если подножка начинает стучать? А стучит она вот примерно вот так вот. Вот смотрим сюда. Вот такой стук. Сейчас он слышен не сильно, но надо понимать, что педаль через кронштейны крепится к тумбочке, к тумбе, к самой. Вот колесо само посредством этого кронштейна крепится к боковине тумбы. И то есть все это очень сильно резонирует, и звуки-то реально очень сильно стучит. Производитель что рекомендует в таких случаях делать? У них есть теоретически вот этот узел регулируется. Как он регулируется? Я вам сейчас покажу, чтобы это все было понятно и наглядно. Так, вот давайте сделаем так. У меня вот уже есть такой узелок разобранный. Этот мы отложим в сторону. Что из себя представляет вот эта вот головка шаровой опоры? Собственно говоря, верхняя часть, тяга с шаровой головкой. По сути дела, вот эта деталь, она должна быть монолитной. То есть шар является продолжением тяги. И нижняя часть. Нижняя часть имеет такую вот канавочку. В эту канавку теоретически вкладывается вот такой вот кожаный вкладыш. Вот сюда вот он вкладывается. И далее вот этот узел. То есть головка шара упирается сюда. Вот этот узел собирается. Далее вот с помощью вот этой элемента все это собирается в натяг. И вот уже этот узел, по идее, не болтается. Что мы имеем зачастую по факту? По факту люди очень часто сами это делают. То есть, в принципе, ну застучала подножка. Переворачивают или на бок ставят тумбу. Просто-напросто освобождают вот эту вот контрагайку. Подтягивают вот этим винтом. То есть кожа имеет свойство поднашиваться, проминаться. То есть они подтягивают с помощью вот этого винта, уплотняют кожу, и получается соединение уплотняется, и головка не болтается, не стучит. Вот в большинстве случаев механики это делают, либо вы сами. Вот такая операция сделана тупо,
без того, чтобы обратили внимание на некоторые моменты. Она обычно дает эффект хороший, но зачастую в зависимости от того, от степени эксплуатации, интенсивности эксплуатации машины, у кого-то месяц, у кого-то 2, у кого-то полгода. То есть и потом возникает снова. Что в случаях тех говорят обычно, если делал это мастер, говорят, вот рукожопый, нифига толком сделать не мог. Если сами делали, думают, вот что-то тут как-то, руки, видимо, у меня растут не оттуда, откуда надо бы. То есть снова подтягивают. Какое-то время опять машина стучит, соседи снизу довольны. То есть машина не стучит, и соседи снизу довольны. Вот этот процесс может продолжаться до бесконечности, если не учесть вот такой вот один момент. Сейчас я вам покажу. Смотрим. То есть, что мы имеем? По большому счету, вот эта вот деталь, тяга с шаром, она не монолитная. Вот эта шаровая головка, шар, имеет внутри сверление, просто одевается на ось и здесь расклепывается. И что у нас получается? У нас вот здесь вот эта вот часть, а эта часть у нас как раз является рабочей. Она уже не шар. Вот чтобы не быть голословным, я сделал картинки. С картинкой у меня получается лучше. Так, давайте-ка я сначала закрою. Вот что у нас получается. То есть вот, смотрите, вот так вот у нас эта деталь. А вот эта вот деталь отсюда. То есть вот эта кожа, то есть ровной частью круглой, она прижимается и поджимает кожу. И у нас вот эта вот тяга в процессе работы постоянно гуляет. И по коже, круглой частью, она имеет возможность перемещаться относительно кожи, кожаной вот этой прокладочки. По факту у нас получается вот такая вот фигня. Отсюда заколачивают, и у нас получается вот здесь вот, в этом месте, не шаровая опора, не сферическая, а хрен знает какая. Вот какая она по факту. Вот. То есть здесь нет как такового шара. Здесь площадка. Причем неровная, с краями, с такими острыми. И вот эти вот края, кромочки, они постоянно вот в процессе работы, они скоблят. Они выкрашивают кожу. Какая бы кожа хорошая ни была, хоть химического, хоть растительного дубления, она все равно изнашивается, потому что ее скоблит. Вот эта вот часть, она неровная. Вот у меня есть здесь вторая такая же. Я вам сейчас покажу. Вот эта часть выполнена там получше. Имеет не такой страшный вид, но она тоже, головка не есть круглая. Сейчас я попробую вам увеличить, показать поближе. Вот если вы присмотритесь, вот здесь вот есть тоже площадка. Здесь, вот в котором я показывал в первом случае, она явно выражена сильно. Здесь она менее выражена, но то же самое. Она не имеет вот полной окружности. Здесь не круг, здесь площадка. И вот здесь вот, видите, вот у меня отверточка цепляется. Неровные кромки. То есть это тоже будет вот эту вот прокладку кожаную съедать. Вот такие дела. Что можно здесь в этой ситуации сделать? Можно через 2-3 месяца, или там у кого через сколько, менять. Благо кожаная вот эта прокладка ничего не стоит. Но правильнее просто-напросто вот эту часть сделать действительно круглой. То есть шаровая должна быть, на конце иметь рабочий орган шар. Варианты: клеить, эпоксидка, холодная сварка, все. Я прошел. На эти грабли не наступайте, они не работают. Есть два самых правильных варианта. Первый вариант — электросваркой. Просто мы вот здесь вот заливаем вот эту вот часть. То есть мы саму тягу и шар делаем монолитной. Далее, после того, как сварим,
мы вот эту часть, верхнюю часть, скругляем с помощью абразива на наждаке, полировальными пастами, шлифовальными. То есть все это в принципе делается. Тут не надо идеально ровного шара. Важно, чтобы она была площадка не вот такая плоская, а сферическая. И желательно, чтобы поверхность у него была, ну, близка к зеркальной. Чтобы у нас меньше вынашивался вот этот вкладыш кожаный. Второй способ, менее высокотемпературный. Это здесь мы можем припаять. Но паяем не свинцовыми припоями низкотемпературными, а высокотемпературными латунью, либо серебросодержащими припоями. Также точно наносим здесь грибок и потом его аккуратненько закругляем. Паять низкотемпературными свинцово-оловянистыми припоями бесполезно. Они по своей структуре достаточно мягкие и вынашиваются очень быстро. Это я проверил. Это не работает. Так что даже время не тратьте. Варите, аккуратненько сошлифовываете. И после этого у вас вот такая прокладка будет ходить не один год. И соседи снизу будут довольны столько же времени. Так, теперь с этим понятно. Качество. Вот это все качество отечественных производителей. У меня как-то кто-то из зрителей задавал вопрос, а как же ОТК и прочее? Ну, ребята, ОТК. Но что такое ОТК в плановой экономике? ОТК оно не может работать по принципу. Смотрите, берем какое-то предприятие, которое выпускает какую-то продукцию, те же самые швейные машины, завод Подольский механический. Подольск город относительно небольшой. Ну и, собственно говоря, там может быть треть населения или четверть этого так или иначе завязаны с работой этого завода. Если завод не выполнил план месячный, там, годовалый, там, квартальный какой-то, естественно, все работники не получают премию. Вот. Не получают премию, соответственно, их страдают семьи, все. Вы, допустим, принципиальный работник ОТК, решили поставить заслон браку. Поставить заслон брака, не получается сделать план. Естественно, предприятие не выполнило план, никто не получил премию. А руководство, казалось бы, руководство должно следить за этим, а руководство может сверху еще по башке получить. И в принципе у руководителей, а во многом все это зависит от руководства, а у руководителей обычно планы несколько иные. Им нужны показатели, а выполнение плана является основным показателем в плановой экономике. И в принципе, чтобы продвинуться дальше, выше, надо, чтобы показатели были. А для этого надо качественная, некачественная продукция, ее просто из ворот завода выбросить, выпихнуть. Все. А если вы принципиальный работник АТК и не даете этому, то, по сути дела, вы жить-то в этом городе не сможете, потому что кругом все население будет знать, что вот этот козел принципиальный, из-за него он премию, или коза, из-за него у нас денег мало дома, вас просто заклюют. И детей ваших, и вас, и всех родственников. То есть вот в режиме такой вот хозяйственной деятельности, как была, вот, это извращенная плановая экономика в советской этой системе. То есть ОТК, оно чисто номинально. Для проформы, скорее всего. Вот что я думаю про АТК и про качество. К сожалению, реалии таковы были. По этой теме, в принципе, если у кого-то какие-то вопросы есть, постараюсь ответить. Но думаю, тут все ясно и просто. Комментируйте, подписывайтесь, ставьте лайки. До будущих встреч.